i don't know

Ой, бог, интересно. Слухи по ТП. Топ! Поворачивай. Поддержимость. кандидат в спорта Дмитрий Аскорчук. Ему 15 лет. Представляет город Умань тренируется в обществе «Спартак». Боксом занимается 3 года, в 49 поединков и в 41 он одержал победу. Является финалистом чемпионата Украины по боксу в городе Черновцы. Тренируется под руководством Виктора Петриченко. Да-да-да. Да, да, Один суд. Правый полный. Давай-давай, Григорий Васильевич. Давайте я открою. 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 Давайте. Давайте я открою. Давайте. Давайте я открою. Давайте. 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 Давайте я открою. Давайте. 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 Давайте я открою. Давайте. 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 Величко. Ему 15 лет, имеет первый спортивный разряд. Тренируется в Уманской ДС США. Боксом занимается три года. Провел 36 поединков, и 30 одержал победу. Является участником чемпионата Украины в городе Чернавцы и Львове. Тренируется под руководством Виктора Петриченко.

Редактор субтитров ご視聴あ確かに。 Напоминаю, что это была полуфинальная пара весовой категории до 50 килограммов. Боксер, который выиграет, будет завтра боксировать в финале за чемпиона области в категории до 50 килограммов. этом бою победу одержал боксер красного угла Дмитрий Остапчук в Но он заходит в финал наших соревнований. А за третье место награждается... За третье место награждается Кирилл Величко, город Умы. Медалью за третье место и дипломом третьей степени.